Так, в мартовский день 43-го года каратели подошли к этой деревне, оцепили ее со всех сторон с пулеметами. Они остановились на окраине деревни, и людей из всех домов стали сгонять в центр, вот в этот сарай. Люди шли раздетые, брали с собой детей, приказано было дома оставить, всем прийти сюда. С малыми детишками на руках, за руки брали женщины и шли сюда. Они еще не предполагали, что их здесь ждет. Они рассчитывали, может быть, немцы что-то сообщат им, может, прикажут собрать какие-то продукты, собрать деньги, то есть разграбят деревню и уйдут. Но их согнали в сарай, и сарай стали заколачивать гвоздями, а потом принесли солому, бензин и подожгли. И люди в сарае стали кричать: «Мы горим!». Быстро пожар перекинулся на крышу, потом жарко стало внутри, и люди стали стараться вырваться из этого сарая. И под напором тел двери были выбиты, люди стали выбегать. И вот кто выбегал, обгоревший, истрадавшийся, немцы их расстреливали. Правду о Хатыне. Эту правду написали в ЦК. Я после судебного процесса поехал как частное лицо, прослушал ту речь экскурсоводов, которые рассказывают там раз навсегда утвержденную правду. Они не могут отступить. Экскурсовод не вправе, он на работе. Я узнал, что немцы загоняли всех людей в сараи и пылили их всех заживо. Фашисты разные. Вот, потому что хорошие люди не хотели воевать, а немцы напали, потому что они хотели завоевать нашу землю. Эта версия всегда проходила во все времена, имеется в виду в советское время, и в постперестроечный период, и даже до сегодняшнего дня остался тот же стереотип. 22 марта 1943 года произошла эта трагедия, Хатынская трагедия. В этот день в деревню ворвались фашисты, оставив после себя кровь и пепел. Кто ворвался и кто был? Так вот, это, наверное, самая главная проблема, на которую через 65 лет мы и далеко не всегда получаем ответ. Началось с того, что 5 молодых парней, партизан, обстреляли колонну немецкую, которая следовала из Плещениц на Минск. Значит, предварительно они повредили линию связи, там обрезали провода. В Логойске стоял батальон под командованием Дерливангера «Черная смерть». И между гарнизоном Плещеницким, в котором батальон 118 был, и Логойском была связь. Поэтому эта связь была повреждена. Так вот, вышли связисты с Логойска на устранение этого повреждения.
Ну и, собственно, они здесь и узнали о том, что это произошло. Была вылазка партизан, которые убили вот Ханса Вельке. Есть, когда едешь туда с левой стороны, деревня Козыри, 1 километр. По заданию немецкого командования старости была поставлена задача заниматься вырубкой леса вдоль дороги. Боялись партизан, вышли на этот участок люди из деревни Козыри и других деревень. Немцы заняли оборону, залезли на столб, соединили линию связи, позвонили дежурному по 118-му батальону, и там была поднята тревога, рассказали о случившемся, что погиб тот раненый и так далее. Васюра поднимает весь батальон и следует к этому месту с Плещениц. Васюра, полагая, что к событиям, которые произошли вот здесь, не зная о партизанском нападении, полагал, что к этому причастны вот эти люди, которые рубили лес. Расстреляли они 26 человек тогда. Партизаны сбежали, не понеся никаких потерь. Из первых документов немецких оккупационных властей это было на гибель немецкого военнослужащего брать 100 заложников или уничтожать населенные пункты. Кто такой был Вельке? Мы попробовали, значит, через КГБ наше и контрразведку получить личное дело с архива. И нам это дело привезли с Берлина. Там значится его олимпийский рекорд. Толкание ядра. Симпатичный такой немец, белобрысый, такой мощное телосложение. Он выполнял свою воинскую повинность на Восточном фронте. Но поскольку он не был подготовлен как воин вермахта, то он не был на передовых позициях, а вот в тылу, где вроде как спокойнее. Была вылазка партизан, которые убили вот Ханса Вельке. Еще 2 немцев были убиты из числа, значит, ну, охраны, которая сопровождала эту, так сказать, машину Вельке. А Вельке на побывку должен ехать был в Берлин, у него там семья была. Вот эти события предшествовали событиям в Хатыни. В 1986 году был процесс в отношении тех лиц, которые непосредственно принимали участие в этой трагедии. Хатынь уничтожал
полицейский батальон, в котором были представители бывшего Советского Союза. Это и украинцы, и белорусы, и русские, и латыши, и так далее. То есть, как тогда модно было говорить слово, весь интернационал. Васюра. Киевское военное училище связи, он значился в этом училище как почетный курсант. И до ареста его буквально шли поздравления руководства училища, приглашали его на встречи, и он, извините, рассказывал, как он шел дорогами войны, но не о том, как он руководил уничтожением Хатыни. А когда это все случилось, там быстро все поуничтожали, всякие эти приказы, которыми он награждался, там и часами, и ценными подарками к каждому Дню Победы. Вот это вот потрясает. А дальше его какой путь? Он стал заместителем директора совхоза. Совхоз в деревне Великая Дымерка под Киевом, Броварского района. Партия же руководила нами. Парторг говорит, ну он у нас хоть и беспартийный был, но как коммунист вел себя. Кого надо, бил, значит, за сон там, и за пьянку на работе, и бригадира как-то избил и так далее. Ну и вот прошло столько времени, и вспоминается, значит, показания его же бывшего подчиненного Спивака. Два карателя где-то, в общем, они грабили деревни, и они в одной семье, значит, отобрали сало и самогонку. И пришли в отряд, в этот полицейский, пьяные. Так вот, Васюра избил их до полусмерти. Ну и поскольку это у него в кабинете было, ну все в крови было, он заставил языком вылизывать пол, вот эту кровь, которую они проронили при избиении. И вот вспоминается вот это событие, что он бил там и сторожей, и бригадиров, и прочее. И на войне был он, вот такой жестокий он был. Вот такая личность этого изменника Родины, который уничтожал, руководил уничтожением Хатыни. Когда судили Мелешко, Мелешко первый расставил всех и себя поставил, где он был, из чего он расстреливал. Он с автоматом был. Если мысленно вы представляете этот сарай, как он стоял, когда люди стали задыхаться в дыму там, и огонь, ну, большой уже был сарай, начал гореть, сломали эти ворота, дверь там на засове была. Ну и люди ринулись выскакивать оттуда. И вот здесь-то как раз вот где стояли, были пулеметы, были с автоматами стояли, здесь Васюра стоял, здесь стояли другие каратели, они признавались и показывали, кто где стоял. Когда Хатынь была окружена, 118-м, а их было около 300 человек, и загнали людей в сарай, сгоняли, еще продолжали сгонять. Немцы приехали на машине из Ловойска, машина вооруженная, но дело-то уже было фактически сделано, и они там возле сарая и стояли, они и с оружием, чтобы никто не убегал.
Кто в этом батальоне были? Штат-то кто был? Немецко-фашистские захватчики или бывшие, как мы говорим, граждане Советского Союза? А, собственно говоря, не почему бывшие. Их никто гражданство не решал. Это были граждане СССР. И ответить на самый главный вопрос. Почему они там оказались? Почему они оказались не в партизанском отряде, а почему они оказались в этом полицейском батальоне? На этот вопрос никто никогда обстоятельно не отвечал. Ни юридически, ни с точки зрения психологии этих людей. Если даже мы коротко проанализируем, кто был там, это были бывшие военнослужащие Красной Армии. Из 5-миллионного состава рабоче-крестьянской Красной Армии по состоянию на 22 июня 1941 года в ходе боевых действий к концу 1941 года в немецком плену по различным обстоятельствам оказалось свыше 3,5 миллионов советских военнослужащих. И рядовые, и офицеры, которые в силу трагических обстоятельств начала войны июля 1941 года не смогли вырваться из окружения, остались без оружия, без боеприпасов, попали или в бессознательном сознании, или в сознательном, уже зная, что сопротивляться бесполезно и помощи ждать нет кого, в плен, потому что они прекрасно знали, что 16 августа 1941 года товарищем Сталиным был подписан приказ 270, который гласил, что нахождение в плену, независимо от обстоятельств, военнослужащий объявляется изменниками Родины, что квалифицировалось статьей 58.1б Уголовного кодекса Российской Федерации, соответствующей статьей Уголовного кодекса Белоруссии, становились изменниками Родины, а их семьи подлежали аресту и высылке в ГУЛАГ. В годы войны в Белоруссии не осталось ни одной семьи, в которой бы кто-либо не пострадал от нацистских репрессий. Но в Белоруссии не было, наверное, и ни одной семьи, которая не пострадала бы от сталинских репрессий в предвоенные годы. И поэтому это были из тех выходцев, из тех семей, у которых забрали мать, отец, кто погиб в ГУЛАГе, кто был уничтожен, унижен, кто пострадал в период коллективизации. И у этих людей было уже другое отношение к этой родине советской. И часть брала оружие в руки, это незначительная часть была среди них, которая переходила на сторону врага только по этим соображениям и хотела мстить, видя, что нацисты принесут освобождение от сталинизма. Но они не могли представить, что и нацистский, и сталинский режим – это оба диктаторских режима, и тот грозил ему уничтожением. Очень быстро Белоруссия была захвачена. И органы государственного управления не существовали никакие. Война носила затяжной, долгий характер. Значит, к этому времени подросли молодежь. Одни ушли в партизаны, а другие белорусы тоже ушли вместе с немцами. Это историческая правда. Не все были, привязаны к какому-то формированию, а некоторые группами бродили по лесам и как-то выживали там, и, в общем, такую жизнь вели. Трудно объяснить, как это они, что ими руководило. Все террористические акции, все подрывы и прочее должны совершаться публично в населенных пунктах для того, чтобы знали все, кто проживал на временно оккупированной территории. Это была идеология. Убийство Кубы там и так далее. Все это только публично должно действовать. Это должно быть, прежде всего, вселять в страх местное население о том, что советская власть не ушла никуда.
она здесь осталась и присутствует. И поэтому это было выполнение этих команд. Даже если партизанский отряд получал задание, или он по своей инициативе это делал, то территория же тоже была разделена на партизанские зоны. Зона ответственности Бегомольского партизанского отряда, зона ответственности другого партизанского отряда, в который территориально, образно говоря, входила территория Хатыни. Но если уже заранее знали, какие будут адекватные действия и территориально где это произойдет, то в случае проведения таких акций минимальные меры безопасности – это предупредить население, что в ближайшие дни будет проведена какая-то акция, и с целью безопасности, чтобы люди могли иметь возможность уйти хотя бы в лес. Этого не делали. И не делали потому, что уничтожение своих же сограждан должно было вызвать новую волну гнева. Как это некончувственно сегодня звучит, но это было так. Забрасывались оперативные группы Народного комиссариата госбезопасности на территории Беларуси, в том числе, цель которых была вызвать чувство ненависти к оккупантам, которые еще не успели его в достаточной степени проявить. И поэтому эти спецгруппы, наряду с совершением террористических диверсионных актов, это, собственно говоря, подтверждается документально, переодевались партизанами, совершали, допустим, нападения на деревни, и аналогичные действия проявлялись с другой стороны. И поэтому это должно было вызвать ненависть у населения к оккупантам и, соответственно, наоборот, положительное отношение к партизанам, которые в это время появлялись. Человеческая жизнь у нас ничего не стоила ни до войны, ни в период оккупации. И в этом плане я просто не могу не вспомнить такой афоризм Черчилля, когда он говорил о том, что одна смерть – трагедия, миллион смертей – статистика. В Хатыни потери начались еще задолго до начала войны. Здесь были те, кого забрали и никогда не вернулись, и были те, кто был расстрелян по приговору тройки НКВД. И поэтому трагедия для Хатыни началась еще в довоенное время. И то, что в период оккупации эта трагическая точка была поставлена не просто нацистами, а своими же теми людьми, с которыми они жили в какое-то время на одной земле, на одной территории, говорит о том, что трагедия нашей истории, она действительно требует детального изучения, и не надо бояться знать правду, о чем что это было, потому что человеческая жизнь одна, и неважно, от чьей пули погиб, из нагана НКВД до войны или из Шмайсера был расстрелян в марте 1943 года. И те погибли
Они хотели жить, у них были родственники, и поэтому надо оценивать это с точки зрения человеческой жизни и ее ценности. Она бесценна и не имеет никаких измерений. Было уничтожено 5295 населенных пунктов со всеми или частью населения. 628 населенных пунктов было уничтожено жителями. Из них 186 так и не были возрождены. И почему вдруг оказывается Хатынь? Значит, Хатынь самое крупное место? Нет. Были места, деревни, в которых были уничтожены и по 200, по 300, по 400, и по 600 жителей. Возникает опять вопрос. Всегда все пытаются сделать акцент на то, что Хатынь – это наиболее близко расположенное место уничтожения, и поэтому она была выбрана, и в 1969 году там был открыт мемориальный комплекс. – 1 мая 1943 года, то есть буквально через очень короткий период времени, в Минском районе было сожжено одновременно две деревни. Это Колоницы, в которой было 181 житель, в том числе 96 детей, и Саломаречча, 47 жителей, в том числе 25 детей. И то, получается, одновременно в этих деревнях было уничтожено 228 жителей, в том числе 121 ребенок. Так где это вот этот мемориал? Какой мемориал? Погибшим деревням. Погибшим деревням, там, с правой стороны вы что закладываете, что заезжаете, да? И направо там увидите. Тут вот Колоница была спалена, а туда под лес Булаши тоже спалена. И Саломаречча. От Минска километров 17-18. Приходили, расстреливали и подпаливали дома. Вот так было. Почему Хатынь? Ответ заложен опять-таки в идеологической области. А идеология исходила из определенных соображений. У меня есть полное убеждение в том, что вся эта акция планировалась и проводилась из Москвы. То есть была изучена ситуация. И Хатынь появилась потому, что есть еще Катынь. Под Смоленском в предвоенные годы НКВД уничтожило офицеров польской армии, и местное НКВД проводило репрессии. В 18 километрах от Смоленска на территории бывших дач НКВД в Катыни были обнаружены останки офицеров польской армии. В апреле 1943 года правительство Сикорского обратилось к немецкой стороне провести эксгумацию под эгидой Международного Красного Креста. И такая эксгумация была проведена в апреле 1943 года. Были вскрыты 3 огромных захоронения, в которых было обнаружено 4143 офицера польской армии. Все вещественные доказательства, которые были обнаружены в захоронениях, свидетельствовали о том, что это захоронение возникло в апреле-мае 1940 года. По почерку расстрелов, входные отверстия находились в затылочной части, свидетельствует о том,
что все офицеры польской армии были расстреляны выстрелом в затылок. Объективность немецкого расследования категорически не устраивала советскую сторону. После освобождения Смоленска в январе 1944 года в Катыни начала работать советская комиссия под председательством академика Бурденко, которое после вскрытия захоронений пришло к выводу о том, что офицеры польской армии были уничтожены немецко-фашистскими захватчиками осенью 1941 года. И в общественном сознании уже должно было утвердиться: Катынь, Хатынь – это зверство немецко-фашистских захватчиков. Поэтому, когда Хатынь создавалась как символ трагедии белорусского народа, одновременно она стала тем щитом, который должен был закрыть трагедию Катыни как преступление большевиков, сталинистов и так далее. И поэтому только в этом причина, почему Хатынь была избрана. И люди стали стараться вырваться из этого сарая. И под напором тел двери были выбиты. Люди стали выбегать. И вот кто выбегал, обгоревший, истрадавшийся, немцы их расстреливали. Но мы прежде всего задаем себе вопрос, почему спустя 65 лет в наших учебниках по истории мы не знаем и не слышим вразумительный ответ, кто это сделал. И почему мы скрываем сам факт, который стал известен на судебном процессе 1986 года, который носил или открытый, или полузакрытый характер. Но, по крайней мере, были публикации, и никто не скрывал эту информацию в тот период перестроечный. И сегодня вновь мы возвращаемся к советской схеме. Хатынь уничтожена немецко-фашистскими захватчиками, чтобы не сказать о том, что основными участниками, непосредственными участниками этой акции были наши сограждане, наши уроженцы, которые выросли при советской власти и потом, в силу определенных обстоятельств, взяли оружие в свои руки и уничтожали своих же сограждан. Это позорное явление для любой страны, но почему-то во Франции и в других странах, где была коллаборация, об этом говорится вслух, это явление изучается, и там подставлены точки над «и». Поэтому точка над «и» над хатынской трагедией должна быть поставлена. И для этого есть все юридические и нравственные основания. И поэтому мы должны знать о том, что это преступление совершили нацисты совместно с нашими коллаборантами, которые, с моей точки зрения, даже проявляли больше инициативы, чем те, кто давал команду на уничтожение Хатыни. Если ты будешь говорить правду, то ее и слушать будут, ее будут из уст в уста передавать. Ну кто-то же должен заняться этим, может быть, и подсказать, что... А может, давайте мы и расскажем правду когда-то.
Mm-hmm.